שיר נינה מצר. נינה מצר קראתיה, נינה מצר קראתיה, ענני במרחביה. נינה מצר קראתיה, עוד אחד, עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשורה, בתי לי לשורה. עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשורה, בתי לי לשורה. לא אמות, לא אמות כי יחיה, לא אמות כי אחיה, אספר מעשיה. עוד אחד, עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשובה, בתי לי לשובה. אמן, תודה אדון. עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשובה, בתי לי לשובה. אבן מה עשו? עוד אחד, עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשורה, בתי לי לשורה. עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשורה, בתי לי לשורה. עוד אחד, עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשורה, בתי לי אלי אתה ועובדך, אלי אתה ועובדך, אלי אתה ועובדך, וואו ממך. אלי אתה, אלי אתה ועובדך, אלי אתה ועובדך, וואו ממך. בתוך הכרזה הבוקר, אלי אתה ועובדך, אלי אתה ועובדך, פעם אחרונה, אלי אתה, אלי אתה ועובדך, אלי אתה ועובדך. עוד אחד, עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשורה, בתי לי לשורה. עוד אחד, כי אני דני בתי לי לשורה, בתי לי לשורה. עוד אחד, עוד הפעם, אלוהים, בתוך חזר, אלוהים לנו מחסה מאוד.
אדוני צבאות, אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו אלוהי יעקב. סלם, סלם, אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו אלוהי יעקב. סלם, אדוני צבאות, אדוני צבאות עמנו, נשגב לנו אלוהי יעקב. סלם, אדוני צבאות, בוא נשמע רק לתופים. אלוהים לנו מחסה בעוז, עזה בצעות נמצא מאוד. אלוהים לנו מחסה בעוז, עזה בצעות. אלוהים, עזרה, עזרה בצרות, נמצא מאוד. אמן. אבא, אנחנו מודים לך שאתה עזרה שלנו לשעת צרה, אדון, שאנחנו יכולים לסמוך עליך, שאתה מחסה ואתה עוז, אדון. אבא, אנחנו מודים לך שיש לנו ביטחון בך, אדון, שאתה המחסה שלנו, אדון, ואתה המושיע שלנו, אדון. וגם עכשיו, אבא, בתקופה הקשה שאנחנו חווים כעם, תודה לך, אבא, שאנחנו יכולים להגיד שאתה המחסה והעוז שלנו. אתה התקווה שלנו. אתה הישועה שלנו, אדון. אתה הכל עבורנו, ישוע. אתה הרפואה שלנו. אתה המגן שלנו. תודה לך, אדון, שאתה עונה לנו, אדון. תודה לך שאתה מושיע אותנו. אנחנו מודים לך, אבא. אמן. וקראת, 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 וישוע כי הוא יושיע.
שרוקן את עצמו לעצמנו, כי במשיח קמנו
שרים לו שאתה עשה התמים. תודה לך אדון שאתה נוסח את העולם עבורנו אדון. אנחנו מודים לך אבא על האהבה שלך, על הקיובה שלך אלינו אדון, על ההגנה שלך. אדון איפה היינו אם לא אתה? כמו שפטרוס אמר, לאן נלך? דברי חיי עולם איתך אדון. לאן נלך אדון? על מי נסמוך? על מי נפתח אדון? רק עליך ישוע. גיבור ישראל, מושיע העולם, עשה התמים. תודה לך אבא שלקחת את החטא שלנו אדון. אולי נתחיל להודות לו עכשיו בלב שלנו. תודה לך אבא שאתה לוקח את החטא שלנו. תודה לך עבור הישועה שלך אדון. את המילים האלה, ישוע. ישוע עשה התמים על לבדה. ישוע עשה. ישוע עשה התמים על לבדה. בוא נמחא כפיים לאדון. הללויה. נשיר ביחד, ישוע מושיע. ישוע מושיע, שחררת אותי בדמך, אותך על כל אשר עשית.
Шаббат шалом. Очень радует меня быть здесь, видеть, как дети ходят здесь по дорожке, благословляя их. Сегодня
Сегодня я хочу говорить проповедь, которая связана с праздником Пятидесятницы. Я хочу начать второзаконие. На неделе мы праздновали праздник Шавуот. Второзаконие, то, что мы знаем из книги Деяний апостолов, 16 глава Второзакония. Второзаконие. Шестнадцатого Второзакония. Это книга Второзакония, которая, когда Моисей проводит все, что случилось с народом, он записывает в книге. То есть все законы, которые были сказаны во всех книгах, в пятикнижии, он их объединяет в книге Второзакония. Он как бы напоминает то, что случилось, и также есть те праздники, которые он вписывает в этой книге, которые, может быть, и напоминание всех тех, которые были раньше. 9 по 12 стих. Семь седмиц, считай себе, начиная считать семь седмиц с того времени, как появится серп и жатвы, тогда совершай праздник седмиц Господу Богу твоему, по усердию руки твоей, сколько ты будешь смотря по этому, чем благословит тебя Господь, и веселись перед Господом Богом твоим, ты, сын твой, и дочь твоя, и раб твой, и раба твоя, и левиты, которые в жилище твоем, и пришелец, сирота, вдова, которая среди тебя, на месте, которое изберет Господь твой, чтобы пребывало там имя Его. Помни, что ты был рабом в Египте, и соблюдай, и исполняй постановления сии. 16-17, тоже стихи из этой же главы. Три раза в году весь мужской пол должен являться пред лице Господа Бога твоего, на место, которое изберет он, в праздник опресноков, в праздник седмиц и в праздник кущей. И никто не должен являться пред лицем Господа с пустыми руками, но каждый здоровым в руке своей, смотря по благословению Господа Бога твоего, какое он дал тебе. Это праздник радости. Это определение этого праздника, праздник радости. Бог что-то говорит нам, что-то странное, возможно. Он говорит нам, радуйтесь. Это те заповеди, которые мы должны как чувствовать себя. Но здесь это как бы чуть немножко странновато, когда от Бога исходят такие вещи. Но Бог говорит, как мы должны прийти пред Богом, чтобы мы были радостны. Это результат того, что Бог требует от человека. Господь говорит, приходи, что-то в руках твоих. Ты не можешь прийти к Богу в этот праздник без ничего. Я думаю, что Пятидесятница – это праздник, который, если мы посмотрим назад и увидим то, что все те деяния Божьи, и прийти с этими к Богу. Не только прийти к Нему Богу, также написано, также и другим людям, детям, вдове, сироте, рабам, всем. Он Бог говорит, приходите с этим и познайте то, что Я сделал для вас. Сегодняшняя тема – это благодарение и прославление. Мы должны прийти пред Богом с благодарением, чтобы благодарение было частью нашей жизни, как ученики Иисуса. И в определенный период времени, когда мы проходим сейчас, и мы не должны забывать
деяния в наше время, в нашей жизни, нынешнем, которую мы проходим сейчас. Простите, я сегодня что-то я с горлом тяжело. То, что мы сейчас чувствуем в этот период нашей жизни, нынешней сейчас, есть кризис, который проходит у нас. Может быть, не все нам понятно, и мы не можем и мы не должны скрывать самих себе что-то и закрываться в самих себе, и что как бы я не могу смотреть то, что творится сейчас своими глазами. Но Бог хочет, чтобы мы, когда приходили к Нему, прийти к Нему, чтобы у нас что-то было в руках. Я хочу поддержать каждого в течение дома, в течение, чтобы мы взяли на вооружение и подумали, что Бог говорит, и сказать Ему, да, мы благодарны Тебе, прийти к Нему с чем-то в руках своих. Насчет прославления. Прославление мы привыкли. Что значит это прославление? Это группа, которая песни поет, группа, и мы поем песни, играют. Корень слова что-то поднять, что-то вознести, что-то усилить что-то. Что-то сделать больше всего, корень слова это славить Его, и сосредоточиться в Нему, в Нем сосредоточиться, и быть в Нем более всему, чтобы быть с Ним в единстве. Я могу славить кого-то, кто сделал для меня что-то, или ребенок, который получил хорошую оценку на экзамене, но мы должны благодарить Бога выше того, что есть у нас. И когда мы показываем уважение свое, мы почитаем Его, мы отделяем себя от всего, чтобы быть только с Ним. Это та тема, которую мы должны понимать. И мы должны, чтобы это было частью нашей жизни. Чтобы вы прочитали определенную часть, которую мы... Это часть очень приятная, то, что мы читать можем из Библии. Если мы не даем славу нашему Господу, или недостаточное благодарение Богу, Римлянам 1. Первая глава Римлянам, стихи, которые говорят о том, что мы не благодарны Богу, что мы не почитаем Бога. Это книга Римлянам, первая глава. Римлянам, первая глава. 18:23. Римлянам, первая глава. И мы чуть-чуть позже поймем, какая связь, что Павел пишет. Ибо открывается гнев Божий с неба на всякое нечестие и неправду человеков, подавляющий истину неправдою. Ибо что можно знать о Боге явно для них, потому что Бог явил им, ибо невидимое Его, вечная слава Его и Божество от создания мира через рассматривание творения видимы так, что они безответны. Но как они, познав Бога, не прославили Его как Бога и не возблагодарили, но суетились в умствованиях своих и омрачились несмысленное их сердце, называя себя мудрыми, обезумели. И славу нетленного Бога изменили в образ, подобный тленному человеку, птицам, четвероногим и пресмыкающимся. И Бог продолжает, Павел продолжает писать дальше, он показывает моральные отношения тех людей, которые не воздали славу Богу. И
И я думаю, что мы находимся сейчас в этот период, что человечество как бы опускается вниз. Человечество не понимает, к чему нужно идти вперед. Мы должны учиться наоборот. Не то, чтобы это ухудшение, а мы должны учиться почитанию Божьему, благодарению Божьему. Мы не можем забывать всего то, что Бог сделал для нас, что нас ожидает будущее. Павел, апостол Павел, он говорит о том, что когда люди, которые знают Бога, у каждого человека есть что-то, есть чудесные вещи, которые в человеке, которые можно видеть. И мы знаем, что есть великие какие-то дела, но мы не готовы принять это. Мы не готовы возблагодарить то, что Бог делает для человека. Это мы должны быть в осторожности, чтобы не впасть вот в эти уловки. И мы говорим благодарение кому-то, и мы чувствуем себя хорошо, что-то особое, вместо того, чтобы сказать, что Бог это сделал, Бог это сделал. Я знаю, что ты источник всего благого и доброго. Мы должны приучить себя, чтобы быть благодарными Богу, чтобы жизнь наша была в Нем с благодарением, все, что Он делает в нашей жизни. Апостол Павел не только учил, что может случиться, апостол Павел все его возможности Галатам написал благодарение всему. Это то, что он открывает в 8 стихе, он говорит здесь в 8. Прежде всего, я благодарю Бога моего через Иисуса Христа за все, так Павел говорит. И мы должны быть благодарными то, что случилось в моей жизни. Я могу почитать то, что случилось у меня в этой жизни. Если у меня это случилось, я могу быть благодарением. Но Павел обучает этому римлянам и также и нас. Прежде всего, мы должны говорить благодарение за хорошее. Не то, чтобы как бы с нами связанные. Не всегда все, что связано с нами, мы только можем благодарить Бога. И он говорит, что Бог открылся верой, и что вера продолжается для других людей, что у других людей есть возможность спасения. Это вам говорит Павел. Мы должны быть благодарными Богу. Не только то, что в его жизни случилось, а в общем благодарение за все Богу. Псалмы 135. Псалом 135, что Бог говорит нам в псалмах. То, что говорит Бог, это первый стих, он говорит, «Славьте Бога, ибо Он благ, во всем милость Его». «Славьте Бога, богов, ибо во всех милость Его». Это очень стих важный, он такой распространенный псих. Что в этом может быть неясного? Славьте Бога, ибо Он благ. Мы можем сказать Богу благодарение, потому что Он благ. Что это значит? Если наше благодарение не должно прийти к Богу, то, что с нами случилось, все, что я благодарен нашему Богу, в том, что Бог благ, это... Это в том, что случается в моей жизни, и в этом я благодарен, потому что Он благ во всем.
я понимаю, что это благодарение, это реакция моя на то, что Бог, на то, что Бог делает в жизни, на все его характерные прославления, на то, что благословите Бога, потому что милость его велика, благость его велика. Он показывает здесь своих три важные вещи в характере Бога. Бог благ, второе, и милость его во веки веков. Эти две вещи, которые в этой жизни. Бог благ, и то, что Бог делает, это все хорошее, это все благое и тоже. Все откровение Божье, оно благое и доброе, потому что Бог, он говорится в отношении к трех. Он Бог Святой, Отец, Сын, Святой Дух. И есть люди, которые понимают всякие другие понимания в Боге, что как бы Он не единственный Бог. Когда я говорю о Боге, я говорю, конечно, о нашем Господе, о нашем Боге. Славьте Господа господствующих, ибо век милость Его. Того, который один творит чудеса, великие, ибо вовек милость Его. Он делает чудеса, и Он продолжает действовать чудесным образом в жизни человека, и мы должны говорить Ему благодарение, потому что Он напоминает о своей благодати по отношению к человеку. Это может быть не всегда понятно. Мы не должны всегда искать себе причину для того, чтобы быть благодарным Богу. Но это то, что Он как бы говорит нам, что мы должны это делать, быть всегда быть благодарными нашему Господу. Это причина нашей радости, это причина приблизиться к нашему Господу. Это причина выше всех причин, потому что Его присутствие будет с нами. Иногда у нас нет силы, иногда у нас нет усилий, иногда у нас нет терпения, чтобы сказать Господу благодарение. Может быть, у тебя плохое положение, может быть, что-то у тебя нехорошее в твоей жизни, или ты читаешь, слушаешь себя достойным. Мы должны все равно говорить, славьте Господа, ибо вовек милость Его. Я прихожу к Нему не потому, что я достойный, я прихожу к Нему, потому что милость Его велика. Амен. И быть в прославлении перед Богом есть сила, очень сильная сила, когда ты благодаришь Господа, который ты понимаешь, что Бог дал тебе будущее. Я хочу, чтобы мы прошли три позиции, которые, когда были судьи, они приходили с благодарением, они побеждали в войнах. Они поднимали знамена, они даже не выпускали ни одной стрелы, не поднимали своих мечей, они просто обращались к Богу с благодарением, и они выигрывали войны. Паралипоменон 2, Паралипоменон 2.20. Второе Паралипоменон 2.20, глава 20. С 1 по 6 стих. 2 Паралипоменон 20.1.6. «После сего моавитяне, аммонитяне, с ними некоторые из страны Моавитской пошли войной на Иосафата. И пришли, донесли Иосафату, говоря, идет на тебя множество великое из-за моря, от Сирии. И вот они в Хасоцон, в Фамаре,
то есть в Ен-Гедии. И боялся Иосафат, и обратил лицо свое взыскать Господа, и объявил пост по всей Иудее. И собрались иудеи просить помощи у Бога из всех городов иудейных пришли они умолять Господа. И стал Иосафат в собрании иудеев в Иерусалиме, в доме Господнем, пред новым двором. И сказал: Господи Боже, отцов наших, не Ты ли Бог на небе, и Ты владычествуешь над всеми царствами народов, и в Твоей руке сила и крепость, и никто не устоит против Тебя. Не Ты ли, Боже наш, изгнал жестили земли сей пред лицем народа Твоего Израиля и отдал ее семени Авраама, друга Твоего, навек? Смотрите, какой это чудесный поступок был у царя. И Иосафат, он царь иудейский. Он делал что-то не очень понятное пред Богом. Люди, которые верят в Писание, иногда делают странные вещи. И не всегда наши мозги на 100% относятся в этом направлении. Люди идут на большую войну, и он собирает Иосафат всех на пост. Пост и молитву. Очень немножко странно. Люди, которые на пустой желудок не могут воевать, солдаты. Но он ведет всех в молитву. И посмотрите на эту молитву. Нет, не мы, нет, не я. Ты. Ты. Он обращается к Богу. Только Тебе сила, только в Тебе власть. Когда наша молитва, мы поднимем к Богу, взываем к Него, мы показываем на Него. Мы говорим, что Ты. Ты сделал. Ты источник всего. И мы уповаем на Тебя. Нет подобного Тебе. Ты выше всего, что можно увидеть. Это прославление. Величие Богу. Это молитва, когда мы возносим Господа нашего. И тогда Господь может прийти и помогает. Он приходит готовым. И Иосафат понимал это направление. И потом, что случилось, можете читать. Очень, что сделалось. 20 стих. Я был на курсе офицеров, и это, как бы можно сказать, что это осмысленность, небесная осмысленность, нам больше понимания всего. Проропоминон 20:22. И встали они утром, рано утром, и выступили в пустыне Фекуйской. И когда они выступали, стал Иосафат и сказал: «Послушайте меня, иудеи и жители Иерусалима, верьте Господу Богу нашему и будьте тверды, верьте пророкам Его и будьте успех вам». И совещался он с народом и поставил певцов Господу, чтобы они в благословении святыни вступали впереди вооруженных. Ставили и говорили: «Славьте Бога, ибо вовек милость Его». И в то время, как они стали восклицать и славословить, Господь возбудил несогласие между аммонитянами, моавитянами и обитателями горы Сеира, пришедших на Иудею, и были они поражены. Я думаю, сейчас, как бы, чтобы это было в Азии, чтобы мы все так молились. Я думаю, то, что мы сделаем, Это мало, то, что делаем мы здесь. Когда мы прославим нашего Господа, когда мы благодарны нашему Господу, когда мы возвышаем имя Его, это дает нам силу, дает силу, победу. И враг не может ничего сделать. Просто они вышли и пели Богу. Они были впереди военной силы и пели Богу. Славьте Бога, ибо Бог была милость Его. Они продолжали петь, они шли и продолжали петь. Возможно же, они все боялись, возможно. Боялись они, Господи, им было страшно, но они шли и пели, шли и пели.
И Бог исполнил свою работу, свое действие. Бог победил. Они даже не могли поднять меч. Они не выпустили ни одной стрелы. Но победили врага своего. И там тогда было великое падение. Иногда у нас нету силы. Иногда у нас... Давайте начнем, и тогда мы увидим. Начнем. Начнем петь, славить. Что на сердце у тебя? Славить Бога. Благодарите Бога, ибо Бог благ и милость во веки Его. Скажите просто Богу, начинайте, говорите. Не уменьшайте свои слова, не бойтесь ничего. У вас какой-то трепет в вашем сердце, что-то может другое у вас. Начните славить Бога, начни благодарить Его, и ты увидишь, что Бог пришел помочь тебе. Царство. Второе. Малахим Бет, четвертое царство. Четвертое царство. 19 глава. Говорит, когда ассирийцы пришли на Израиль. Пришел ассирийский царь в Самарию, собрал свои войска, и он пришел, он подошел к Иерусалиму, Иуде. И он пошел к царю Езекии, послал своих посланников. И они стояли на вершине и говорили Езекии. И то, что говорил, пришли и начинали говорить царю. Вещи, которые пришли и говорили народу, чтобы народ испугать, чтобы как бы уменьшить силу, психологическая война, чтобы как бы они себя укрепляют, но на врага они навлекают страх, чтобы опустить его силу и чтобы перевернулась война в сторону ассирийцев, не иудеев. Они пришли пугать, уничтожить. Царь Санхерим, он послал своих этих самых посланников и сказал народу, не уповайте на Езекию и на вашего Бога. И мы уже разрушили даже многие горы с другими идолами, идолами филистимцев, аммонитян, всех. Всех эти враги, эти самые, мы разрушили всех. И они написали письмо Езекии. Давайте почитаем. Глава 19, с 9 стиха, 14, 19, 9, 14, 4 царств, 19, 9, 12 стихи. И услышал он от Тиркахи, царя Эфиопском, ему сказали, вот он вышел сразиться с тобой,
И снова послал он послов к Езекии сказать: «Ты скажи Езекии, царю иудейскому, пусть он не обманывает тебя Богом твоим, на которого ты уповаешь. Думаю, будет отдан Иерусалим в руки царя ассирийского. Ведь ты слышал, что сделали цари ассирийские со всеми землями, положив на них заклятие, и ты ли уцелеешь? Боги народов, которых разорали отцы мои, спасли ли их? Спасли ли Газон, Харан, Рецеф и сынов Едеве, что в Филосариме? Где царь Имафа? Где царь Арпада и царь города Сепарваима, Ены и Ивы?» И взял из Зики письмо из руки послов и почитал его, и пошел в дом Господен, и развернул его Езекия пред лицем Господним. И Езекия получил письмо очень-очень страшное. И я думаю, что иногда мы видим людям, у которых как бы упадническое положение, настроение, которое опускают руки. Может быть, говорят нам, что-то, может, они потеряли в этой жизни. Может быть, что-то тяжело в этой жизни, очень тяжелое проходит в этой жизни. Но, возможно, они причиняют нам какие-то сомнения, эти люди крепкие. Смотрите, что Езекия сказал. Он пошел в дом Господень, взял это письмо, раскрыл его перед всем народом. Это очень-очень действие было очень тяжелое для него. Он не взял все это в себя, не сокрыл. Он открыл перед людьми это. Он знал, что Бог, он защитник. Он воин. Езекия перед ним раскрыл это письмо. Вот, Господи, все, что я получил, вот все, что есть у меня. С 15 стиха. Потом 22 стих. 22-23. Потом. Сейчас. «И молился Езекия пред лицем Господним и говорил: Господи, Боже Израиля, сидящий на херувимах, Ты один Бог всех царств земли, Ты сотворил небо и землю. Преклони, Господи, ухо Твое и услышь меня. Открой, Господи, очи Твои, и воззри и услышь слово Сеннахерима, который послал поносить Тебя, Бога Живого». Езекия напоминает им все. Он говорил Богу: «Только Ты, Ты сотворил, Ты Творец неба и земли, и, потому что Ты единственный Бог, Бог, который спасает, который не ограничен силой своей». И в этом он начинает свою молитву. Не то, что я боюсь, или тяжело мне, или мы проходим период тяжелый. Он говорит на Богу: «Ты Бог, Ты единственный Бог». И посмотри, что написал этот царь, который приходит, богохульствует на тебя. И Езекия был полон веры в Бога, несмотря на тот тяжелый период. Да, они, конечно, тех народы, конечно, они усилили свою силу, они победили их, но Ты Бог наш, Ты Бог единственный, который за нас, за Израиля. И Бог услышал эту молитву, и Бог посылает Исаия, и он объясняет Езекии, Исаия говорит, 21-22. «Вот слово, которое изрек Господь о нем: презрит тебя, посмеется над тобою девствующая дочь Сиона, вслед тебя покачает головою дочь Иерусалима. Кого ты порицал и поносил, а на кого ты возвысил голос и поднял так высоко глаз свой, на святого Израилева?» То, что хочет делать сатана.
он хочет воцариться вместо Бога, враг. Я верю, что война, которая сейчас проходит в Израиле, это духовная война, что приходит показать нам, что Бог не актуален в наше время, Бог не защищает нас. В этот особый период, мы должны просить лица Божьего, востребовать лица Божьего, молиться Богу. Бог живой, Бог праведный. Покажи, Господи, силу Твою, покажи силу. То, что Ты делал с начала творения веры, Ты не поменялся, Ты тот же Бог. Ты Бог, который избрал Израиля, и мы уповаем на Тебя. То, что делал Иезекия. И знаете, что случилось на следующий день? 32-35 стихи. Посему так говорит Господь о царе Сирийском. Не войдет он в сей город и бросит туда стрелы, и не приступит к нему со щитом, и насыпет против него зловала. Твоей же дорогою, которую пришел, возвратишься в город сей, не войдет, говорит Господь. Я буду охранять город сей, чтобы спасти его ради себя и ради Давида, раба моего. И случилось в ту ночь, пошел ангел Господень и поразил в стане ассирийском 185 тысяч, и встали поутру, и вот все тела мертвые. Какая была сила молитвы. Иезекия письмо положил пред Богом и сказал ему, и он принял царство Божье, силу Божью. Он провозгласил Бога, он сказал, ты Бог Израилев. Не нужно было ни одной стрелы, они не выпустили, ни одного меча они не подняли на этой войне. Я хочу что-то сказать о тяжелых временах. Мы приходим вперед, как будто все знаем, все можем видеть, как будто вещи, которые не случаются, то, что случилось 7 октября, в течение 10 минут поднялись телефоны у всех, и все были собраны. Ты можешь открыть новости и видеть, сколько было заключенных, и сколько пришли заложников, забрали. Ты мог увидеть все. Мы сегодня заключены в тот период информации, которая может быть ненормальной. Иногда нам тяжело это принять. Мы должны ограничить себя в том, в чем мы. Он показал им, он читал это письмо, Я не думаю, я не понимаю, не думал, что это было ему хорошо в этом. Я думаю, что мы должны ограничить себя в понимании плохих вещей. Если каждый день мы будем сидеть около телевизора и видеть, потому что там положение, Газе не том, постоянно люди обвиняют правителей, мы можем войти в депрессию. Если каждый день все это слышал, если мы будем на них смотреть, мы можем войти в раздражение, мы можем войти в депрессию. И в этом что-то есть, действительно. Почему я должен сокрывать всех себя? Почему я должен собирать всю эту информацию? Что в этом хорошего?
Я не думал, что мы должны отделяться от этого мира. Что чтобы потерять все то, что есть у меня в этой жизни. Мы должны прийти перед Богом. И то, что дать Богу, данное Богу, чтобы Бог был в нашей жизни, чтобы Бог был первым на этом месте. Мы то, что видим, что вокруг нас, и мы собираем все это, и мы в себя в этом можем потерять все в этой жизни. Мы должны хранить свое сердце, не вносить все то, чтобы не было депрессии у нас, не все смотреть, ограничивать себя от всего. Когда в нашем сердце приходит все, что это, то, что мы видим, и мы должны говорить сердцу нашему Богу, чтобы мы противостояли всему плохому, чтобы мы могли быть благодарными в любом случае, даже если мы не можем сказать благодарение. И, смотря в каком направлении мы смотрим, если мы приходим, я не могу благодарить Бога, потому что нет причины благодарить Бога. Бог не меняется. Написано, что продолжается благодать Его. И я должен всегда благодарить Бога. Всегда написано, думайте об этом. Если бы Бог не дал нам вечности, мы должны быть славить Его все равно. Потому что Он Бог. Потому что Он Творец. Достойно Ему благодарения, вся вилья, потому что вечность, мы должны покоряться Ему. И в этом мы должны больше быть благодарными Ему. Бог благ. Это то, что, несмотря на то, что случится, мы должны начинать с благодарения, с поклонения и быть всегда пред Богом. Если ты что-то сделал плохое, нехорошее, скажи им через 5 минут, давай начнем, будем петь песни Богу, будем быть благодарными нашему Господу, чтобы никогда не быть в депрессии. Я понимаю, что Дух Божий приходит на тебя, и ты благодарен этому Богу, чтобы не быть в депрессии. Четвертое царство, 3 глава. 3 глава. 4 царство, 3 глава. Этот период проходил, тоже мы будем говорить о войне сейчас. 4 царство, 3 глава. Царь Израильский, царь Иерусалимский, чтобы воевать против царя Моавского. Он собрал великую эту армию, и иудейский царь, они хотели пророка, чтобы обратиться через пророка к Богу, как жить в этой войне. Он был сын Ахава. Немножко не такой был, как его отец Ахав. С 15 стиха, 17. 11.17. 4 царство, 3 глава, 11.17. Почему не искали пророка Божьего? У них не было воды. Они ходили, искали.
Нет воды. Нет воды в лагере. И они вспомнили, нужно обратиться к Богу. Это хорошее положение, возможно, и нехорошее положение. И все, что было в их жизни, они должны были остановиться, чтобы остановиться в свою жизнь и обратиться к Богу. Они не делали ничего совершенного, чтобы обратиться от своих плохих дел, обратиться к Богу. И есть, когда мы приходим в какое-то тяжелое положение, мы уже как бы опускаем руки. Но мы должны все равно обратить лицо к Богу, не ужесточаться с сердцем, а говорить себе, я все равно буду молиться Богу, не важно, что я пройду все свои плохие положения, не ожесточать сердце, есть тяжелое положение, сердце свое, мы должны остановиться и возблагодарить Господа. 11.17. И сказал Иосафат, нет ли здесь пророка Господня, чтобы нам попросить Господа через него? И отвечал один из слуг царя Израильского и сказал, здесь Елисея, сын Сафатов, который подавал воду на руки Илии. И сказал Иосафат, есть у него слово Господне? И пошли к нему царь Израильский Иосафат и царь Эдомский. Я сказал Елисею, царю Израильскому, что мне тебе? Пойди к пророкам отца твоего и пророкам матери твоей. И сказал ему царь Израильский, нет, потому что Господь вызвал сюда трех царей сих, чтобы предать их в руки Моава. И сказал Елисей, жив Господь Саул, пред которым я стою. Если бы я не почитал Иосафата царя иудейского, то не взглянул бы на тебя и не видел бы тебя. Теперь позовите мне гуслиста. Когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея. И он сказал, так говорит Господь, делайте на всей долине рвы за рвами. И вот так говорит Господь, не увидите ветра и не увидите дождя, а долина сия наполнится водой, которую будет пить вы и мелкий крупный скот ваш. И когда они обратились к Богу за водой, они получили даже в войне выигрыш, выиграли войну. Елисей, пророк, он должен был что-то, чтобы рука Господня коснулась его. Он сказал, дайте мне этого, кто играет. Один из левитов, которые могли играть на гуслях, они начали славить Господа. И когда он начал играть, и рука Божья коснулась Елисея, есть связь между музыкой и между Духом Божьим. Когда это находится в правильном, верном духе. Музыка прославления. Есть разные музыки, которые дают разные результаты. Музыка прославления, она ведет присутствие Божие. И Елисей помнит то, что было также с Давидом, царь Давидов. Когда на Саула пришел плохой дух, он сказал, дайте мне, кто играет. И пришел Давид и начал играть Саулу. Этот орудие музыки, оно ведет тебя к прославлению Божьему. Я хочу, чтобы было прославление, то, что вы здесь, это приводит сюда Дух Божий. Вы приходите верным духом, чтобы вознести Бога. Также, когда вы начинаете играть, вы должны славить Бога и устами своими. И Бог приводит Дух Свой на это место. Это очень важное
усилия. אני רוצה לסיים. Я хочу закончить. מה שישוע גילה לנו. То, что Иисус открыл нам. יוחנן פרק 16. Иоанн 16. С 12 стиха от пасук 16, 12, 16. Иоанн 16, 12, 16. Это тогда, когда Иисус ушел от учеников и пошел на крест. Он открылся им здесь. В Духе Святом. Еще многое имею сказать вам, но вы теперь не можете вместить. Когда же придет Он, Дух Истины, то наставит вас на всякую истину, ибо не от себя говорить будете, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит Меня, потому что от Моего возьмет и возвестит вам. Все, что имеет Отец, есть Мое. Потому Я сказал, что от Моего возьмет и возвестит вам. Вскоре вы не увидите Меня, и опять вскоре увидите Меня, ибо Я иду к Отцу. Тут некоторые ученики Его сказали один другому, что это значит, говорит. Господь открывает нам о Духе Святом. Он послал его когда? На праздник Пятидесятницы, праздник Благодарения. Он открывает нам в 14 стихе должность Святого Духа – это славить Иисуса. Он просто написано в 14 стихе, Он прославит Меня, Дух Святой. Когда мы славим Господа, мы вместе с Духом Святым, мы возносим Иисуса и славим Его. Когда мы прославляем, присутствие Духа Святого находится в нас. Это одно из преимуществ, что Он является. Это Дух Святой, Он славит Иисуса Христа. Это очень ясно показывает то божественность Иисуса Христа. Святой Дух приходит славить Его. Все, что есть у Отца, Он дает в руки Сына. Я сейчас иду к Отцу, и потом вы увидите Меня. Как мы видим Иисуса Христа? Через Иисуса Христа, и через Святого Духа. Это чудесно, когда мы славим Иисуса, когда мы возносим Его, возвеличиваем Его, Дух находится в нас, и мы можем видеть Его, Иисуса Господа нашего. И это открывается нам, потому что через Дух вы открывается, через Дух открывается и вера. Мы не должны кого-то через Него, у нас уже есть связь. Это очень чудесно. Великое право. Мы должны быть благодарными Господу. Я хочу поддержать всех вас. Смотрите всю вашу жизнь и придите с благодарением. С благодарением прийти, приходить к Господу. Чтобы наши руки были полны, полны благодарения нашему Господу. Я хочу пригласить группу прославления. Закончим молитвой. Вину от
Отец наш Небесный, мы благодарны Тебе, Ты благой. Мы благодарны Тебе, что благодать Твоя вовеки. Мы благодарны Тебе и поклоняемся Тебе, ибо Ты достоин. Ты единственный Господь. Ты Творец неба и земли. Ты Бог богов, Царь царей, Господь господствующих. И только Ты можешь спасти. Ты первый и последний, Алиф и Тав. Мы славим Тебя вместе, ибо Ты достойный, Господь, всего поклонения. Благодарны Тебе, что Ты делаешь в жизни нашей. Благодарение Тебе, Господь. Все, что Ты делаешь, и Ты продолжаешь делать, ибо Ты верный Бог. Благодарны Тебе, что у нас есть право быть Твоими детьми, быть частью Тебя, частью наследия Твоего, чтобы Твое присутствие увеличивалось в нас. Благодарение Тебе. Да благословит Господь Тебя и сохранит. Воззрит Господь на Тебя лицо Свое и помилует Тебя. Воззрит Господь на Тебя и даст Тебе мир. Благодать Господа нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и общение в Духе Святом со всеми вами. Амен. בוא נשאיר את זה עוד הפעם. יברכך יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך וחונך יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. בוא נכריז אמן. אחריך,
מסביבך בלבך הוא איתך. יהי חסדו עליך, יהי חסדו עליך לאלפי דורותיך, משפחתך וילדיך דורותיך אחריך, רוחות לפניך לסידיך אחריך. מסביבך בלבך הוא איתך בבוקר ובערב, בבוקר ובערב, בצאתך ובואך, בסבלותיך ואושריך, הוא איתך. הוא איתנו, הוא איתנו, עם כולנו, הוא איתך. הוא איתך, הוא איתך, הוא איתך. שאתה איתנו תמיד, תודה אדון שאתה מברך אותנו בכל ברכה רוחנית אדון, תודה לך שאתה לא עוזב אותנו ישוע, תודה לך על אהבתך והנוכחות שלך. בוא נשיר אמן. תמיד שישוע איתנו, וכמו שאבנה אמר, כל יום, כל רגע, פשוט לרומם אותו. זה כזה מדהים שאפשר לדבר איתו בכל רגע אפשרי בחיים שלנו. אז אני פשוט מעודד אתכם, תעשו את זה השבוע הזה, גם כשאתם בתקופה קשה, פשוט דברו עם האדון, שירו לו שיר הלל, תהללו אותו, תודו לו על מה שעושה בחיים שלכם, ואנחנו נהיה נפלאות. אמן. שיהיה לכם שבת שלום ומבורכת.